Здравствуйте, это рубрика «Мобильные новости» и я, Анастасия Данилова. В эфире наш обзор на фото и видео, набравшие большую популярность за последнюю неделю в социальных сетях. Итак, начнем. Сегодня в программе. В МВД Якутии запустили снежный флешмоб. В интернете набрал популярность челлендж 2009-2019. Молодой человек Илай Дягилев из Казахстана дошел до финала «Мисс Виртуальный Казахстан». Госдума предлагает увеличить премии некурящим сотрудникам. Директор китайской начальной школы Чжан Пенфэй танцует с учениками между уроками. Эти и другие новости сегодня в эфире. Начнем мы по традиции со сводки якутских мобильных новостей. Главе Якутии заказали торт в честь дня рождения. Айсену Николаеву 22 января исполнилось 47 лет. Торт был выполнен в стиле популярного сериала «Игра престолов». Об этом в Инстаграм написала исполнительница заказа. Выпала честь приготовить торт для Илдархана на день рождения. Это один из любимых сериалов именинника, поделилась Кюня Солнышкина. В Якутске проходит фестиваль плова. В сети набрало популярность видео, где мэр города Якутска Сардана Авксентьева станцевала в ресторане, где проходило открытие. В кругу танцующих ее муж Виктор Авксентьев. Пользователи Инстаграма выразили одобрение ее танцам. Очень позитивно, пишут комментаторы. Конечно, она тоже должна отдыхать. В МВД Якутии запустили снежный флешмоб. Наш аккаунт просматривают коллеги из других регионов России. И мы решили показать им, в каких уникальных климатических условиях работают наши сотрудники. К флешмобу присоединились коллеги из Мирнинского, Жиганского, Ленского районов, а также Мегино-Кангаласского, Амгинского, Улусов и работники транспортной полиции. Прокомментировали инициативу в пресс-службе МВД. В Якутске повторили китайский челлендж «Мам». Получилось как сбор матрешек. Посмотрите, какие красавицы. Также в интернете набрал популярность челлендж 2009-2019. Наши знаменитости тоже не остались в стороне. Кажется, разница совсем незначительна, а некоторые стали даже ярче и красивее. На фотографиях на ваших экранах вы можете увидеть, как за 10 лет изменились певица Далана, титулованная красавица Яна Мария Ирназарова, актриса Саха-театра Татьяна Легантьева, певец и хомусист Айсен Амосов, красавица-журналист и общественный деятель Анна Фомина-Миронова, певицы Варя Аманатова и Санита Ай, тамада Нюргуша и кумир молодежи, певец и танцор Эрхан Попов. Некоторые пользователи Инстаграма отметили, что изменилась только форма бровей. Певец развернул якутский флаг в Мексике и нашел земляков. Певец Сахамин вместе с женой отдыхает в Мексике. Он рассказал, что на развернутый флаг Якутии сразу же пришли земляки. Флаг разворачивать тут, оказывается, не приветствуется. Увидев флаг, земляки наши сразу нашлись. Девушки из Нерюнгри и Якутска, сообщил певец в Инстаграм. Влада Потапова вылетела в Москву для подготовки к конкурсу «Мисс Россия». Сейчас девушка уже находится в столице. По ее словам, встреча с организаторами конкурса продлилась аж 8 часов. Подготовка к финалу идет довольно долго, около 2 месяцев. Сейчас я занимаюсь в спортзале и уделяю много внимания питанию. Мучное, сладкое и газировки под запретом. Это сложно, но думаю, что быстро привыкну к такому образу жизни, делится девушка. Пожелаем Владе удачи. Перейдем к российским мобильным новостям. Похудела на нервной почве. Кэти Топурия никак не может набрать вес. Судя по всему, расставание с Гуфом было очень болезненным для звезды. Из-за романа с рэпером Гуфом Кэти Топурия пожертвовала очень многим. Расторгла свой крепкий брак, была рядом с музыкантом в период его увлечения наркотиками, но все закончилось, когда Кэти узнала об изменах Алексея. Сейчас солистка А-студио отдыхает на Бали, танцует, загорает и много фотографируется в купальнике. Однако поклонники не могли не отметить сильную худобу звезды. В своем инстаграме Кэти объяснила, что всему причиной переживания, мол, похудела на нервной почве. Илай Дягилев из Казахстана дошел до финала «Мисс Виртуальный Казахстан». Молодой человек отправил на конкурс свои фотографии в женском образе. За него проголосовали тысячи людей. Неожиданно оказавшись в финале, Илай понял, что все это зашло слишком далеко и раскрыл свою личность. Но
Новый выпуск «Орел и решка. Мегаполисы» выйдет в эфир телеканала «Пятница» уже 4 февраля. Новым ведущим программы «Орел и решка» стал шоумен Антон Зайцев из Екатеринбурга. Антон окончил Екатеринбургский государственный театральный институт и работал ведущим в ивент-агентствах. Родители молодого человека рассказали, что ему по условиям контракта пришлось переехать в Москву. Новый сезон он будет вести с соведущей Ольгой Антиповой. Ведущим запрещено рассказывать, в какой стране снимался первый выпуск программы. Ждем новых выпусков. Почти 135 тысяч призывников не пойдут в армию из-за ожирения. Также в армию не берут людей с сердечно-сосудистыми заболеваниями и сахарным диабетом. Неправильное питание вызывает ожирение, сердечно-сосудистые заболевания и сахарный диабет. Начальник Главного военно-медицинского управления Минобороны РФ, генерал-майор медицинской службы Александр Фисун, напомнил, что людей с ожирением 3-й степени вообще не призывают в армию. Госдума предлагает увеличить премии некурящим сотрудникам. Это необходимо, так как некурящие работники больше времени тратят непосредственно на работу. Глава комитета Госдумы по труду и соцполитике Ярослав Нилов отметил, что у всех сотрудников есть право на курение, но это достаточно серьезно влияет на рабочий процесс. Почта России начала продавать пиво в Мурманской области. В сети распространилась фотография с подписью «Все как обычно, пришел забрать посылку. Надеялся на то, что получится сделать это быстро. Стоя в очереди, заметил новую продукцию. Вот теперь, думаю, скоро и местные алкаши будут приходить проконсультироваться», возмутился автор публикации. Фотографию начали массово комментировать пользователи и выражать недовольство. Были и такие, кто иронично предлагал переформатировать почтовые отделения в бары. Перейдем к мировым мобильным новостям. Адриана Лима рассталась с бойфрендом. Несмотря на то, что Адриана Лима супермодель, доходы которой в год превышают $30 миллионов, а она сама носит статус самого манящего ангела Victoria's Secret, в любви девушке постоянно не везет. Вот и сейчас западные таблоиды трубят о том, что ее любовь с турецким писателем Метином Хара закончилась. И это спустя всего полгода после начала отношений. А ведь еще недавно Лима писала в своем инстаграме, что ждала Метина 35 лет. О причинах разрыва ничего не известно. В последний раз пару видели вместе в ноябре 2018 года. В Париже на неделе высокой моды прошел показ модного дома «Валентина». Новую коллекцию показали супермодели Наталья Водянова, Наоми Кэмпбелл и Кая Гербер. Самый смелый наряд показа неожиданно достался Наоми Кэмпбелл. Черная пантера продефилировала по подиуму в абсолютно прозрачном платье, обнажившем ее грудь. Впрочем, для Наоми такой наряд – это отличный повод продемонстрировать миру, что в свои 48 лет она по-прежнему в прекрасной форме. Честное селфи. Почти ровесница Наоми, 49-летняя Дженнифер Лопес, опубликовала в своем инстаграм фото без фильтров и макияжа. Исполнительница отлично выглядит, но она и не скрывает, что тратит много времени на уход за собой. Результат артистка в свои годы может позволить себе опубликовать в инстаграме честное селфи без макияжа, фильтров и даже фотошопа. Свой пост звезда сопроводила хэштегами «без фильтров» и «без макияжа». Чжан Пэнфэй, директор начальной школы в Китае, разработал серию танцевальных движений, которые дают нагрузку на разные группы мышц, и сам научился танцевать этот энергичный танец. Теперь директор ежедневно пляшет, подавая своим ученикам пример, и надо сказать, что и дети с радостью восприняли такое нововведение. Весельчак придумал, как забрать с собой из кафе недопитый коктейль. Меньше всего ему хотелось оставлять оплаченный напиток на столике, так что он быстро сообразил, как забрать его с собой домой. И это несмотря на то, что сотрудники заведения заявили, что недоеденную еду уносить с собой можно, но вот напитки нет. На глазах у своих друзей, умиравших от смеха, Весельчак все-таки взял специализированный контейнер для еды и перелил туда жидкость. Молодые супруги Джон и Марианна Мур в день своей свадьбы проявили любовь не только друг к другу, но и своему любимому ресторану быстрого питания. Конечно, эта часть необычной свадьбы не была официальной. Молодые супруги приехали в ресторан после формальной церемонии и еще раз обменялись клятвами, на сей раз в стенах ресторана, в который они ходили так много раз. После того, как они официально вступили в брак, новоиспеченному мужу и жене очень захотелось вкусной картошки с соусом, так что их так и потянуло в любимое заведение. Там же, в Китае, детеныш панды укатился во сне с лежанки. Маленький Мишка укатился во сне с лежанки и плюхнулся на траву. Некоторое время он только и мог что валяться в позе морской звезды и недоумевать по поводу приключившейся с ним неприятности. Осталось неизвестным, к какому решению в итоге пришла панда. Полезла ли она обратно на лежанку или все-таки подумала, что дремать в траве ничуть не хуже.
А это были мобильные новости. Новости, которые вы делаете сами. Если вы стали очевидцем интересного события и являетесь автором популярного ролика, присылайте нам свои материалы на телефон горячей линии. Номер указан на экране. Либо на электронный адрес nvk-news@mail.ru. Ну а я прощаюсь с вами до следующей недели.